люблю тебя. Но... Я женат. Я люблю тебя. Я женат. Я как бы ничего не скрывал. Ты как бы не спрашивал. Я люблю тебя. Сегодня же скажу ей про нас. Не, лучше завтра. Козлы. Поубивал бы. У вашего мужа есть любовница. Хорошо, что не любовник. Дорогая. Валя. Лена. Ира. Три штата. Мальчика. Поздравляю. И таких много. Тысяч. Нас миллионы. Ну что, начнем? Карать. Залезла к нему в телефон. Смотрю, написано «Валентин». Но я сразу поняла, что что-то неладное. Оказалось, я у него не одна. Она третий год обещает мне развестись. Но, по-моему, ее и так все устраивает. Надо что-то сделать. Отомстить. Креативненько. Глаз за глаз. Еду. Что случилось? Умерла жена. Как? Опять? Надо было Ниночке другую отмазку сказать. Ниночке! Их трое, они молоды и опасны. Молодцы, бабы. Они компрометируют попавших к ним в ловушку неверных мужей. Жены не виноваты. А если виноваты? Да все равно они виноваты. Мы же хотели пожить вместе. Что значит пожить? Это вам что, тест-драйв? Дочь моя, ни разведенкой, ни брошенкой не будет никогда. Если что, только вдовой. Вы никогда не задумывались, почему вас подсознательно притягивают женатики? Потому что женатый – это бренд. Бля, я не понял, что сейчас было. А почему вы развелись? Чтобы не убить? Сначала ты изменяешь своей жене, потом ты изменяешь своей стране. Мне кажется, это успех. Мне кажется, это жутко.